Благоразумие отнюдь не в языке, хотя на языке ума палата. Там вщетверо воздаст обиженным Закхей. Не сомневайтесь, к вечеру заплатит. Благоразумно разве сыпать обещания? Потоком нет из губ плотины. Глупейшие выперло начальство, всех обокрав и пенсии не платили. Благоразумие к ответчикам влечет, пустопорожнее, дырявое отбросит. Нередко недруг подставлял плечо, хотя не ладаном дымило папиросой. И не зазри мышонка, мощный лев, кинета интернета очень прочная. В плену Бог девочку сподобит пожалеть и шест опустит в яму темной ночью. Благоразумие со временем в ладах и пренебречь не мыслит и минутой. Благовествует на плавущих льдах, на огненной земле как бы попутно. На благо разум ангел подтолкнет, экипировку снарядит искусно. Безропотно перенесется гнет, за все благодаря Христа Иисуса. Благоразумный помнит о беде, подстерегающий, сумеет обойти, и над своей душой ему привычно бдеть, избыть нечаянной и плановой беды. Кто ищет, тот найдет, и то не треп, когда с молитвой ищут всем спасение. Против рожна безумец лишь попрет, пожнет в потомках, где не скупо сеял. Экологически чистейшее писание. Благоразумно черпает и с наслаждением вкусит. Они и нищего сродняют с небесами. Все блага и весь разум находим в Иисусе. 1 июля 2007 года.